Звездные гвозди 2. Сосцы мои нежные розовы, они и есть те самые звездные гвозди, которыми ты прибит к полуночному небосклону, который каракатицами забрызган, в который ты окунаешь свое перо, чтобы излить чувства на бумаге своей, обоняние, оглядывание, услышивание и огораживание. Лишь язык твой и гортань не могут ничего сообщить в твой собирательный образ меня. Ты не знаком с медовым вкусом моего тела и терпкостью моей души. Ты можешь предаваться мечтам, уносящим воображение, в южную бархатность ночи, в которой слышен мягкий шелест волны. Ты можешь проникнуть чувством шестым под кожу мою и глубже еще. Но целой ночи не хватит, чтобы завершить кругосвет. Видишь, солнце встает, каракатицам спать пора. Звездные гвозди 2.